И, как всегда, Сати и ваш любименький Ян. Всем привет. Если И вы как? знаете, где я... У Яна, кстати, есть свой YouTube-канал. Называется... Как твой называется? Я Что-то я- пошел. Это не я, это Лам. Так, там было так написано, что это Лам. Ребят, как вы видите, мы так оживились уже, несмотря на какой день. Ну, да ладно, пофиг. Смотрите, короче, ребят, у нас же 6-й костюм. Никто не понимает, в чем я? Ну, короче, смотрите. У нас 6-й костюм, и знаете, какой у нас день? А посмотрите, какой у нас день. И угадайте. Угадали, что это день? Правильно, 9-й! У нас не 10-й, у нас 10-й. Ой, теперь 10-й. Погодите-ка. 12-й. А, не, 11 уже. Потому что мы спасли одного ребенка на первый день. Так, сейчас я хочу покласть пуфик. Так, я выберу цвет вот такой вот красивенький. Хопа. И теперь вот таким вот. Так, мы можем класть? Погодите. Мы можем класть вот это? Блин, не можем уже. Чё? Темная ночь. Ребят, вы тут уже как-нибудь обустроились уже? У нас уже один день. Погодите, я пойду. И ты знаешь... Ребят, посмотрите на новую полку. Капец! Погодите-ка. Офигеть. Это новая Красава, Ян. Если что, вы, наверное, меня уже знаете. Мой канал называется Супер Ян. А, да, просто я уже забыла давно уже из себя, если честно. Смотрите, короче, ребят, далеко у нас костюм, капец. Если вы хотите узнать, как подружиться со мной в друзьях, то просто введите Ян 2017, то есть 18 С. Буду вас ждать. Ян, а ты знаешь, в какой год я родилась? Какую? 2018. А вы знали, что Сати выжила только 53 дня, а я 261. Ну, потому что ты там подставался, я не помню там. Кстати, у него там, когда он играл снова, у него там какие-то титулы были. Это правда, если что. Блин. Но я столько дней не выжил, я только выжил 111. Блин, а где же мой... А, вот он. Что? Сегодня мы будем спасать темного. Ладно, ребят, всем пока, я на йогу. Всем пока, ребят.